Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, привет. А, сразу на ну, «ты»? Да, привет, привет. Я говорю «здравствуйте», но ну, хорошо. Здорово. А, ну, ну привет, привет. Что, откуда вы откуда В Севастополь, Россия. Понял. Слушайте, такой вот вопрос. Что там с этим БДК, боевой десантный корабль «Новочеркасск»? Говорят… Да вообще, Говорят… Ну, вой... Г... на войне есть потери. Говор... Вообще. Да ну, я же хочу задать вопрос. Говорят, что он поврежден. Ну, ну, погиб, погиб. Погиб корабль. Погиб. Бывает такое. А полностью уничтожили этот корабль? Да, да, да. Ну и что? Не, мне просто интересно, что у вас говорят. Честно, я не знаю. Я сижу в окопе, Я сам в Севастополе, сам с был вышел. На моей дане стоял, 14 Ну, как бы так, сладко случилось. Вот, и пришел в сторону Российской Федерации. Ну, ну как, ну погиб, ну погиб корабль, и что дальше? Ну, бывает такое. Это же война. На войне гибнут люди. Гибнут. И корабли гибнут. Так бывает. Понял. А что не так? Я, я просто интересовался, я уже ему говорю, я зашел в эту туалетку, чтобы пообщаться нет, подожди, с россиянами смотри, по поводу э... вот этой потери. Потому что, ну, почему-то россияне э... не понимают, зачем в да, Крыму да, по нет, нет, кораблям. Есть, есть потери, какой нет, нет. они имеют смысл для всего полуострова. Вот, и вот интересовался. Ну, как, как вы, смысл? Как вы сказали, вам э... сразу я, я знаю ничего ось. не имею против. Я понял, понял. А, смысл полуострова а, никогда... Украина больше на территорию Российской Федерации не зайдет. И Крым сейчас, в данный момент, очень хорошо обеспечен обороной. Прекраснейшим образом. Ну, правда, я сейчас не в Крыму, а ну я сам Севастополь с Крыма, вот, Крыма, а сейчас под Маринкой, вот, под Россией. Маринка это Россия уже. Ну, если вы не в курсе. А то, что корабль там погиб, ну так бывает. Это война. То, что, ну, вам америкосы, доставили там какие-то дроны, там камикадзе, там, ну, так бывает, бывает. Да вообще. Главное, ты мне спроси. Э, ты был в Артеке? Где? Артек, Крым. Mm, не, я был в Евпатории, в Межводном. Нет, в... смотри, да, без руганий, без скандала, да? Вот смотри, когда я прожил всю жизнь в Севастополе, и власти Украины, начиная от Ющенко, там, Януковича, вообще было насрать на полуостров, дорог не было, там такие дыры были, я на свой 9-9 колес оставлял, ну, вообще ничего не было. Клянусь, братан, как тебя зовут? Меня зовут Степан, но смотрите, если вы действительно житель Крыма, вы должны понимать, что инфраструктурой города Я и благоубеспечением э, всего города за город отвечал как раз человек, нету. которого выбирали крымчане. Потому что у вас была своя конституция, которая не должна была противоречить законам Украины, и у вас был свой, Совершенно yes, yes. у вас был свой финансовый резерв, где вы, местное население, выбирали себе а губернатора, вот, который назначал других представителей всех районов Крыма, вследствие чего с этого бюджета шлось финансирование всего Крыма. По поводу дорог, я ездил когда в Крым, я не замечал, чтобы дороги были плохие, это во-первых. А во-вторых, Э, расскажите, да. расскажите тогда мне, пожалуйста, ну, вот вы выбирали там губернатора и так далее. А что же у вас там воровали деньги, я так понял, да? Да, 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 да. А что да. а же вы молчали? Правда, да. А что же вы молчали? И кстати, за счет бюджета, за счет бюджета, Киев, Крыму, никаких денег не давал. Это глупое вы... утверждение. Ну, ну окей, продолжайте. Это было... Я... Стоп, стоп, стоп. Ну я, ж, вы... я вас выслушал, я вам докладываю. Вы, э, как говорил Ющенко, э, вы город, курорт, вы сами заработаете и сами сделаете. Не смешно ли? То есть Киеву, Украине, Крымский полуостров был не нужен. И честно, Артех просто это в Советском Союзе была между, ну как приезжали немцы, французы, американцы. Это была такая здравница, шикарнейшая. Это просто было уму непостижимо. Даже можете загуглить. Там, допустим, 85-й год, 83-й год. Крым это был отдых и для артек, богатых. И Артек сейчас установили. Ой, Крым. Артек. Крым это был отдых для богатых. Это во-первых. Во-вторых, дороги там были. Я не знаю, где вы там взяли а-ля историю о том, что дорог там не было, потому что туда ездили поляки, украинцы, россияне, белорусы. Туда ездили все до 14 -го ну, года. Да. После 14 -го года они прекратили туда ездить. И вот это глупое утверждение, что а не почему? было... А вот, вот это глупое утверждение, что не было дорог, когда, ну, аля российская пропаганда, и когда человек с Крыма мне вот это говорит, что-то у меня ну, подозрение ну, ну, возникает, я Астоку, я Астоку, я Астоку, у меня возникает э, вопрос я по поводу того, были ли вы вообще в Крыму. Это, во-первых, во-вторых, еще раз повторюсь, но за все благосостояние города отвечали местные крымские власти, потому что у них был свой финансовый резерв, вот на который он выделял Я на не из не которого он выделял налоги ой, из которого он брал налоги и ремонтировал те же самые дороги берега и так далее поэтому не нужно говорить это что ложь. там аля Киев взял это, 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 это не ложь это не ложь вы просто это вы, не вы просто в Крыму никогда не были вот в чем вопрос вы даже там не родились и вот это глупое утверждение что там ничего не было а Киев все забирал это российская пропаганда, стоп, потому стоп. что местные стоп, стоп. Я, Скажи, что я вас не, не там? я закончу, стоп. я закончу, вот и вот это глупое утверждение, что Киев все запирал, это российская пропаганда. Вы хотя бы поинтересуйтесь, Всё. как Крым в составе Украины существовал в плане развития. И Вы откроете себе глаза, потому что за все развитие полуострова отвечала местная власть, которую выбирали как раз таки местные жители из полуострова автономного Крыма. Так, так, ну, ну. Я закончил. Ну, вы дальше что? Я уже закончил. Хорошо. А, а как вы думаете, а вот на самом деле, вот вы же историю знаете, вы умный человек, а чей Крым-то вообще? Кто завоевал его и как он нашел Украину? По недоразумению. Ну, смотрите, говорить, там по поводу, говорить по поводу завоевания в 21 веке, типа, аля, мы когда-то завоевали, вследствие чего это теперь наша Не территория. Нет, в 21 веке, 21 21 век, Смотрите, я же вам хочу ответить, и вы перебиваете. Я говорю об утверждении mm. в 21 веке, что якобы мы когда-то его завоевали, значит, это наш э, там полуостров и так далее. Если бы все так думали, то сейчас бы там Польша напала бы mm. на Беларусь, хотела бы забрать себе Брест, да? Украина бы там напала, например, на да, Россию, хотела бы забрать э, Белгород, французы бы напали там, не знаю, там на соседнее государство, португальцы напали на соседнее, и везде нападали. Была... нападали. И везде была война, но пришел 20 век, после окончания Второй мировой войны, где придумали границы. Границы да. созданы ради того, чтобы удержать какие-то там э, взгляды империалистические какого-то там деда переключаемся. Кажет, я с Крыма Киев все забрал, дорог не было. Вот я не помню, что дорог не было, потому что я помню, что я ехал на маршрутке в Крыму в, в 19-м году. И были там дороги. Добрый вечер. Здравствуйте. А откуда будете? Краматорск. О, это хорошо. Ах. А вы откуда будете? Иловайск. Понял, понял. Что там, в Иловайске сейчас живете или куда-то выехали? Не, я живу в Иловайске, никуда не выезжал. Понял, понял. Как там, Россию поддерживаете? Ну, как, как вам сказать, если я тут живу в России, поддерживаю я ее или, или нет? Не понял, еще раз. Ну, если я живу в России, как вы считаете, поддерживаю я ее или нет? Так вы же говорите из Иловайского, это Украина. Не, и это Донецкая Народная Республика, а Донецкая Народная Республика вошла в состав Российской Федерации. А когда это у нас в Украине было референдум по отсоединению Донецкой области? Да у нас не было референдума. У нас люди просто выявили свою волю и влияние, и все стало нормально. А, при... все я понял. Ты передал, так бы сразу сказал, что ты. При украинского народа. Я бы сразу понял. А в чем я пред... Ты гражданин Украины, украинец, который родился в Украине, в Донецкой области, как я понимаю, в Беловайске. И ты человек, который при пред... этом народ украинский. Вот. Ну, здесь есть лишь одно описание всех твоих действий. При... Пред... Mm -hmm. Я понял. Братан, а ну объясни мне, пожалуйста, а в чем я предал? в том, что украинские танки обстреливали мои дома. Ну, напомни мне, когда это происходило? 2014 год. В 2014 году, во-первых, по твоему дому ни один снаряд не прилетел. Это раз. Два. Во время проведения антитеррористической операции, так как это боевые действия, к сожалению, иногда страдает и гражданская инфраструктура. Потому что если какие-то террористы сидели возле твоего дома, ну не возле твоего, а там возле другого дома, или наносили какие-то удары и уехали оттуда, и после этого прилетел туда э, удар, к сожалению, да, бывает, это боевые действия. Цель была освободить полностью все, всю территорию Украины от, от тех территорий, которые переперлись в 2014 году. Ты же должен прекрасно понимать, что мой город Краматорск также находился под оккупацией российских 3 месяца. Буряты и Кадырковцы понаехали сюда, ни, бе, ни, ни на русском, ни на украинском языке, зато мы с улан защищать приехали. Вот. А ты для меня как предатель. Да, вот, ну типа, ты знаешь, не только в Донецкой области, людей, которые проживают в Донецкой области, а всей Украины. Украина. Я понял. Скажи мне, пожалуйста, при проведении антитеррористической операции, как ты рассказываешь, Э, применяются какие виды войск? Те войска, которые э, были направлены на территорию Донецкой, Луганской и Харковской области в 2014 году. Ну, я так понимаю, это человек грамотный, у тебя рядом ноутбук или компьютер. да? Вот. А Ну, пробей, какие войска применяются при проведении антитеррористической операции? Пауль. Так если я только что ответил, все те войска, которые находились в Харьковской, э, Донецкой и Луганской области, это служба безопасности Украины, подразделение ВСУ, вот и национальная полиция, национальная гвардия. Вот, родной мой, при проведении антитеррористической операции применяются э, спецвойска полиции и спецназ. Ну, никак не регулярная армия. Я же тебе только что ответил, что было, какие были войска во время проведения антитеррористической операции. Смотри, задам тебе такой вопрос тогда на каких на какой территории Украины проводилась антитеррористическая операция? Да. На территории Донецкой и Луганской области. А про Харьковскую область ты забыл, или по телевизору тебе не показали? Ну, Харьковская область меня мало интересует, я живу у себя дома. Да, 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 да. Слушай, я как это так две области к своему дому приписал, а третью забыл. Это что так? Еще раз тебе объясняю. Я живу на территории Донецкой Народной Республики в данный момент. На момент 2014 года это была Донецкая область. Вот я проживаю здесь. Луганская область, это мои соседи. Харьковская, меня мало интересует. А, все, понял, понял. Я просто пытался понять, как работает российская пропаганда. Ты даже не знаешь, вот, самого простого. Слушай, э, а в каком году закончилась антитеррористическая операция? Ну, я так подозреваю, в феврале 2022 года. Антитеррористическая операция закончилась в 2018 году. Я подозреваю, что ты вообще не из Донецкой области, если ты не знаешь очевидных фактов. И твой Иловайск, в принципе, находился на линии боевых действий в течение 9 лет. Ну, в плане, говорю, в Донецкой и Луганской области. Ну, как тебе доказать, что я живу на территории Донецкой Народной Республики? Можно мне не доказывать. Я из Донецкой области, и у меня нету такого понятия, как какая-то там банальная республика. Я вообще не понимаю. Смотри, вот для меня ты прям вдвойне потому что у меня родители жили в Донецке. Они не выходили на референдум. Вот. У нас в Краматорске не проходили никакие референдумы, как и в принципе на больше, большой территории Донецкой и Луганской области. И как вот эта банановая республика появилась без волеизъявления всего народа Украины. Я вот задаюсь по сегодняшний день вот этим вопросом. Как вы решили создать какую-то банальную республику. Ты принадлежишь также и Донецкой области. Вот. Ты принадлежишь Донецкой области, потому что у нас не было никаких референдумов. И когда ты говоришь что-то там а о законодательстве, о войсках и так далее, ты сперва задай себе вопрос, типа, как вы свою, свою вот эту банальную республику создали? Вообще, без понятия, что это за бананы. Ну, а -а -а, в твоем понятии банан может быть банально. пусть будет так, я не буду с собой спорить, вот, но люди изъявили свою волю изъявление не жить по законам Украины, по предательским законам Украины, когда вы свергли, ну незаконно свергли Януковича, вот, после этого Донбасс от вас отделился, вот, и то, что ты сейчас рассказываешь мне что вы там в Краматорске живете на территории Донецкой области. Да, это Донецкая область, территориально. Но живете вы совсем немножко по-другому, ребят. И к вам просто не прилетало так, как прилетало к нам со стороны украинской. И вы не понимаете этого. И дай вам Бог этого никогда не понять и не ощутить на своей жизни. А поверь мне, когда в мой дом прилетал со стороны Украины, когда бомбардировщики Украины заходили и обстреливали Луганск, Донецк, Иловайск. Поверь мне, это очень страшно, брат. Поверь. А что ты мне скажешь по поводу российских тогда войск, которые находились на территории Донбасса с 2014 года? Кого они обстреливали? Вот ты как думаешь? Я тебе, я тебе скажу, по состоянию на 2022 год, российских войск здесь не было. Была поддержка. Были, были добровольческие батальоны, так как у вас это сейчас называется тероборона. Вот. О. Это было. Но регулярной российской армии до э, февраля 22 -го года здесь не было. Я это не отрицаю. Я задаю вопрос, что делали российские войска. Давай по-другому, по-юридически. Что делали гибридные силы Российской Федерации с 2014 года по 2022 год на территории Донецкой и Луганской области? Откуда там взялись, как ты говоришь, добровольцы? И кто их спонсировал? И каким образом Российская Федерация туда присылала разного вида тяжелое вооружение и так далее? А, я тебе отвечу, то же самое, что... 22 -го года делать на территории Украины войска Франции Англии Германии ты, ты, ты не услышал вопрос смотри то что к нам приезжают добровольцы с другими с других государств и подписывают э, контракт с ВСУ это типа норма потому что они приезжают как добровольцы и имеют на это полнейшее право а я тебе задаю вопрос что делал Гиркин с Бурятами и Кадырковцами 7 февраля 2000, э, апреля 2014 года до объявления антитеррористической операции. Что делали? Кого убили и что начали захватывать? То же самое они делали, что делают ваши э, как ты говоришь добровольческие войска из других стран. Получается, Российская Федерация ввела гибридные силы на территории Донецкой, Луганской области, начала захватывать, захватывать населенные пункты. Вот, Украинская армия, согласно закону о э, военнослуж, за, закон, закону о сброних э, силах Украины, начала заступаться за свой украинский народ. Вот. И ты как пред сейчас сидишь и говоришь, что это одно и то же самое? Я тебе не расскажу, как пред... как ты мне тут пытаешься объяснить за одно и то же самое. Я тебе скажу, как рядовой обыватель, которого обстреливали украинские войска, а когда сюда зашла регулярная российская армия и начали Украину потихонечку, вот. Я реально понимаю, что да, российские войска зашли сюда. Правильно и правомерно. Так они в 2014 году зашли, я тебе задаю вопрос. Почему они зашли и почему Российская Федерация спонсировала террористов? Потому что это террористы были. Они зашли сюда, во-первых, в 2022 году. А и Российская Федерация не спонсирует, а помогает российской армии освобождать... До 22 -го года, начиная с 14 -го года. Ты смотри, ты же говоришь, ты местный Донецкий. Игорь Стрелков, Гиркин, он что делал на Донбассе? В каком плане? Что он делал на Донбассе? Смотри, пришел Игорь Сайлков с подразделением своим. вот, С разного вида тяжелым вооружением. Что он делал на Донбассе 17, 7 апреля в 2014 году? Куда он сперва пришел? Пришел. Он помогал жителям Донбасса отстаивать свою независимость. Если ты говоришь мне о том, что кто-то волеизъявляется, волеизъявляется согласно закону. Согласно Конституции. Вот. Потому что такие, как ты, предатели, в принципе, и являются частью вот этой войны, которую развязала Россия в 2014 году. Вот. Вот это меньшинство, которое поддержало, которым дали автоматы, оно сумело закрыть тем людям, которые не поддерживали, но и боялись выходить и говорить что-то против. Потому что знали, что их сразу побросают куда-то в тюрьмы и так далее. Как это было. Вот, как это происходило, да, с мэром, например, Славянской и с мэрами других городов Донецкой области, когда они пропадали. А я тебе еще раз задаю вопрос. Смотри, Игорь Стрелков со своим военным подразделением был? Ну. No. Российская Федерация тягала тяжелое вооружение на Донбасс 8 лет? Нет. No. А вот к... было встретить? Нет. Так вот, откроете маленькую тайну, вот, но даже сам Игорь Сырлков говорит о том, что Россия помогала. Есть куча фото и видеоподтверждений, когда ехали вот эти белые а-ля гум-конвои, да, фуры с волонтерской помощью, а оттуда выгружали тяжелое вооружение, разного вида лег легкое вооружение. Есть доказательства, ну ты же говоришь, что там с Донецкой области сбитый Боинг малайзийский когда его лупанули, да, также с России его привезли, видишь? А еще есть открытие маленькую тайну, ты же, ну, типа, взрослый мужик голосовал, наверное, за Януковича, то ты знаешь, что при Януковиче из Донецкой и Луганской области были выведены большинство э, воинских частей, в том числе тяжелое вооружение. Вследствие чего вопрос простой, а откуда взялось на Донбассе в 14-15 годах тяжелое вооружение, которое Украина никогда не закупала, не закупала и этого вооружения никогда не было у нее на у нее вооружение. Откуда? Откуда? откуда там взялось? Вот смотри, а теперь я отвечаю, что нам такие предметы не нужны. Потому что вы, вот ваш выбор предать государству, предать весь народ, вот ваш выбор привел к тому, что сейчас идет война. Потому что вот России, российским оккупациям, Нужна была какая-то поддержка, хотя бы минимальная, чтобы делать пропаганду для России, чтобы там люди говорили, мы идем освобождать Донбасс. Нам не нужна Россия в Краматорске, это во-первых. Во-вторых, чтобы что-то делать, волеизъявляться, нужно волеизъявляться согласно законам и Конституции. Вот. А ты предал. Смотри, как ты пытаешься сейчас меня надурить. Сперва ты говоришь, что техники и войск не было. Далее переобуваешься, ну, типа что-то там, ну, приходили и так далее. Вот. Зачем ты врешь, задаю тебе тогда вопрос. Мне просто, просто вот я вот тебя сейчас послушал, красиво ты так стелишь, все, Смотрю, это из Краматорска, однозначно. Зачем ты врешь? ответь мне на вопрос. Сперва говоришь, что никто никакую там технику нам не привозил, не было никаких там вооруженных сил, а сейчас противоречишь своим словам. Зачем ты врешь? Я, наверное, вру, потому что я тоже из Краматорска. Отлично. А теперь расскажи мне, Чернобыль где находится? Как называется э, тот район, который называют в сленге в Краматорске Чернобылем? Чернобылем. Это очень сложный вопрос. Я не настолько намного... Ну, я понял, ты пытаешься сейчас Мы уходим к моему вопросу. Зачем ты врешь по поводу э, вооружения и российской армии?